Спасибо. Господа, тут достану. Это что такое? Это что такое? Вау! Нет, такой подарок хочу. Я тоже. Это Баба-Яга. Знаешь, как она нам тут вредила? Меня в клоуна превратила, тебе дорогу запутала. И кот ее не лучше, из меня дракона хотел сделать. Буран, ну-ка найди их и приведи сюда. Вау! Твоих рук дело? Твоих лап дело? Да, моих рук дело. Так я ж тебе помочь хотела. Это как это помочь ты мне хотела? Ты даришь детям всякие вредные подарки. Сладости, от которых у них зубы болят. Игрушки, с которыми они дома сидят. Совсем гулять перестали. А мои подарки лучше. Вот пожуешь сухого червячка, паучка, и зубки будут белые, как новые. Пустишь змейку во двор поползать и бегай за ней целую. А давай лучше у ребят спросим, чьи подарки хотят получить. Твои или мои? Ребята, если вы не хотите подарков, хлопайте ногами. Если хотите, хлопайте в ладоши. Итак, нужны вам мои подарки? А подарки Бабы-Яги? Вот видишь? Там... Ну и пожалуйста, я свои подарки и забрать могу. Уфора, куфора, ёрики, лорики. Отправляйтесь подарки в избушку на курьих ножках. Пойдем, Филька, нам здесь не рады. Мы в следующем году придем, посмотрим, чья возьмет. Подарки свои Баба-Яга забрала. Вот мои-то не вернула. Ой, что же делать? Неужели ребята останутся без подарков? Рано отчаиваться. Не бывает непоправимой беды. Раз, два, три, четыре, пять. Начинаем колдовать. От веселых и умных детей мы улыбку возьмем. Улыбайтесь, улыбайтесь, дети. Улыбайтесь все. Хорошо. От елочки нашей красоту кладем в мешок. От взрослых? Ай, пустите меня, взрослых. Немножко любви и заботы. Остальное уже Деда Мороза работа. Ты, Снежок, нам помоги, да подарки все верни. Давайте вместе, ребята. Три-четыре. Ты, Снежок, нам помоги, и подарки все верни. Так, ну вот порядок. Осталось добавить волшебство Нового года. Ребята, кто из вас знает стихи и песни про Новый год? А вон Жанна знает. Жанна, давай, рассказывай. Давай, рассказывай. Нам нужно чуть-чуть подарки вернуть. Кто еще знает стихи, песни про Новый год? Андрюша знает? Нет. Ну, кто-нибудь, расскажите нам, пожалуйста. А можно мне конкурс? Можно. Дедушке спеть про Новый год. Его песни, можно? Нет, сейчас вот ребенок расскажет. Хорошо, я на очереди буду стоять. Хорошо. Тихо, слушаем. Дед Мороз принёс нам лапу, огоньки на ней зажжён, и бештет на ней игоки, снежок. Молодец. Молодец. А я знаю, еще Лиза знает песенку про Новый год. А, песенка? Можно и стихи, и песенки. Давай. Чистушки. Нам волшебство нужно. Ставьте ушки на макушке, слушайте внимательно. Новогодние частушки спою для вас старательно. Ух, вот летели, залетели, закружились и запели. Скоро-скоро Новый год, Дедушка Мороз идет. Ух, мы встречаем Новый год в нашем доме каждый год. Ну, хотя бы половину, да, сохраняю. Я частушку вам пропела, хорошо ли, плохо ли, но очень вас попрошу, чтобы вы мне похлопали. Я
подарю, а? Давай. В лесу родилась елочка, в решон росла. Подпевайте. Спеть про дедушку тоже, Жовинки. Ну давай. Чу снег по лесу частому, огонь пошёл мимо, я торопится бежит, лошадка мохноногая, я торопится бежит. Везет лошадка дровинки, а троих мужичок срубила нашу елочку по самый корешок. Срубила нашу елочку по самый корешок. Теперь она нарядная, на праздник забыла. И много-много радости детишкам принесла. И много-много. Молодец, Ларик. Есть. Я в твоей школе есть. Андрюша, скажи. Ярослава. Да. Олег. Нет. Ну что ж, достаточно, дедушка, ребята. Дедушка, уже... дедушка. Дедушка хочет. Давайте, дедушка. Дедушка, я специально на этот Новый год написал новую песню. Вот послушайте, пожалуйста. Новый год – это снова мечты, неизведанные дороги, тяжкий груз всех житейских бед сбросить хочется на пороге. И открыв новогоднюю ночь, дверь в грядущие мы, как дети, верим в чудо, что нам повезет, и звезда наша ярче засветит. И не будем обмануты мы ни любимыми, ни друзьями, и поглубже в себя заглянув, мы готовы справиться сами. О, мечты в новогоднюю ночь отшумят, и мы снова в заботах. Вновь нас кто-то забудет, увы, снова мы повстречаем кого-то. Но на то ты и человек, чтоб мечтать даже в пору ненастья, чтобы гнать все невзгоды прочь, отвоевывая свое счастье. Пусть звенит новогодняя ночь, пусть кружат над землею мечты, пусть над миром сияет звезда нашей нежности и доброты. Давай, Андрей, может, подейсь тоже волшебство-то? Да, подарки есть. Ух ты, подарки есть! Ура! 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 Всем желаю успехов, побольше веселого, звонкого смеха.
побольше хороших друзей и подруг, отметок от них и знаний сундук. Желаю вам, милые, счастья, здоровья, да в полный сугроб, улыбку худонец, ненастье, растите и смейте весь год. Снега вам белого чистого и настроения, да, лучистого, и новогодних огней, и долгожданных друзей. Нам пора. До свидания, родные. Этот год тоже быстро пройдет. И покинув просторы лесные, мы придем к вам на следующий год. С Новым годом всех! Пока-пока! Спасибо! Елочка, елка, лесной аромат. Очень красив твой зеленый наряд. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка любит веселых друзей. Мы напрошаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас.